про то, как вечером интересно наблюдать за природой, то есть когда ива отражается в воде, и ничего не нужно, туда посмотреть, как солнце в нас уходит, вот, и такой вот пейзаж, ну, он летний, вот, но вот, хотелось бы, конечно, когда-нибудь туда попасть. Вот. А потом, когда это произойдет, то какие-то совершенно диковинные птицы и деревья, которых не бывает, вот, начнут возникать перед нами. Но в какой-то мере вот как раз зимой тоже происходит что-то такое, мы себе воображаем. Вот. Но я спою эту песню. Стихи и музыку Олега Дитковскиса «Багородайна». Я кёс ментец, ир я у меня.